С этой стороны у нас глубина чуть получше, конечно, потому что тут у нас одна ФБС-ка под землей. Та сторона тоже была такая же точно, но ее подсыпали на склон, поэтому и засыпали практически вторую ФБС-ку, а теперь приходится ее откапывать. Тут проблема была такая же, но тут меньше развалился бетон. Если вот в этом углу он был более-менее, то вот на том угловой части он выбивался уже просто молоточком. Поэтому всегда должна быть отмостка. Любые сливы воды должны быть оборудованы минимум за 3 метра. Не вот так сливаться. Даже если вы новый дом построили полностью, у вас сливается вот так вода в течение 2-3 лет. Вы можете просто разрушить любое основание. Бетон очень сильно гидрофобный, он впитывает в себя влагу. Поэтому если вода льется под дом, уберите ее хотя бы просто на 3-4 метра от дома.